И слайд включим. Все, начинаем. Добрый день, уважаемые коллеги. Мы начинаем наш вебинар, 7-й по счету, который мы проводим в рамках нашего гранта, проекта «Будем вместе», совместно с Международным фондом «Дети Саха-Азия». Саха-Азия проводит свой вебинар, да, при поддержке фонда президентских грантов. Наша сегодняшняя тема называется «Возрастные кризисы». И вот хочу сказать, что этой темой мы закрываем второй блок наших вебинаров, которые направлены на психологические особенности детей, да, и работы с ними. Вот. Мы говорили с вами до этого про детские травмы, про защитные механизмы, и сегодня мы с вами говорим про возрастные кризисы. Организационно нас ожидают летом каникулы с вами, да, во время которых в июне месяце я ожидаю от вас всех домашнее задание. В течение лета я все их проверю, дам вам обратную связь по домашним заданиям. И начиная с сентября мы тоже продолжим наши вебинары обучающие. Нас ждут тоже интересная тема. Эта тема уже будет про конфликты и регулирование конфликтов в семье. Вот. Тема возрастные кризисы – это достаточно известная, и, на мой взгляд, нету человека, который бы вообще не был знаком с данным термином возрастные кризисы, да, и не имел представления о нем, свое собственное личное представление, личный опыт возрастных кризисов, да. И поэтому сегодня я, подумав, решила, что мне надо сделать акцент на теоретических, методических вещах, механизмах, да, которые объясняют, почему же это происходит. То есть я бы хотела, если вот у вас до этого, я предположила, что у вас есть житейские знания, навыки, да, у вас уже опыт есть возрастными кризисами, то сегодня я вам раскрою со стороны науки психологии, как же вообще психология рассматривает возрастные кризисы. Так, вначале схема нашего семинара следующего, да, сегодня мы начнем, как всегда, с определения понятий, но вы видите, что понятие у нас не ограничивается только нашим ключевым словом возрастные кризисы, да. Мы также рассмотрим, что такое латентная стадия развития, социальная ситуация развития и новообразование. Вот без этих понятий иметь представление полное о возрастном кризисе не полностью будет, да, поэтому у нас будет, не удивляйтесь, вот целых 1, 2, 3, 4, 5 терминов, понятий, которые вы сегодня узнаете. Далее мы рассмотрим возрастную периодизацию. Возрастных периодизаций очень много, они самые разные. Очень многие из них говорят про кризисы, да. Забегая вперед, скажу, что возрастным кризисам внимание уделяли и большой вклад внесли именно наши с вами соотечественники, российские, советские психологи. Вот. Я же буду основываться на теории Льва Семеновича Выгодского. Я думаю, что вот его имя вам тоже знакомо, и мы рассмотрим на возрастную периодизацию на основе его теории. Да. Третье, мы также рассмотрим факторы, влияющие на возрастной кризис. Здесь я также расскажу вам про социальную ситуацию развития. И вот эта социальная ситуация развития послужит нам мостиком для нашего 4-го пункта. Это что же может сделать приемный родитель ребенка, чем может помочь, да? И 5-е, как всегда, это у нас рекомендации для совместной работы специалистов социальной службы и психолога по психологическому сопровождению детей. Вот такая структура нас ожидает сегодня. Ну и сделаем глоток водички и начнем работу. Так, рассмотрим основные понятия. Что такое возрастной кризис? Это переходная стадия в развитии, которая характеризуется изменениями психики. Это явление закономерно. Здесь я прошу обратить внимание на 3 момента.
Первое, то, что это закономерно. То есть кризис есть, был и будет. Без него развитие человека вообще невозможно. И если кризиса не происходит, то, соответственно, развития личности не будет. Вот поэтому она называется переходная стадия, да? Переход от одного уровня развития к следующему уровню развития. И когда происходит кризис, возникают изменения в психике. Только во время возрастного кризиса Лев Семенович Выгодский и Ильконин говорили о том, что происходит качественное изменение психики. То есть появляется что-то новое, которого не было ранее. А во время латентного периода развития, это уже наша вторая гипотеза, это количественное изменение тех характеристик, которые произошли во время возрастного кризиса. То есть латентный период, это, знаете, такой, простыми словами, как кумулятивный этап. Латентный – это спокойный, да? Но как он спокойный? Он спокойный в плане того, что нового не будет, изменений психики не будет, вот в этом плане. Но там все равно происходит развитие, но оно идет в количественном наращивании мощности именно тех характеристик, которые появляются у ребенка. Вот, допустим, выработался у ребенка новое качество упрямства, да? Вот в 3 годика выработалось, и во время латентного периода вот это упрямство у нас будет все расти и расти, ребенок будет становиться у нас упрямее. Понятно, да, вот что такое количественное развитие? Это то, что появляется в возрастном кризисе, оно развивается, да? Вот такой интересный латентный период. Здесь, когда мы говорим про кризис, мы не можем забыть такое понятие, как новообразование, социальная ситуация развития. Про новообразование я вам уже немножко намекнула сейчас, да? Это изменения, которые происходят, психическое, социальное изменение, которое происходит у нас. Вот. Новообразование определяет именно что-то уникальное, которое у нас будет. И уникальное в отличие от других людей, а также уникальное от нас же самих. Вот не было раньше такого, оно появилось, да? Вот уникальность, отличие от других людей, да? Вот мы отличаемся от других людей там каким-то там сочетанием характеристик своих, да? Вот этого. То есть новообразование – это качественное изменение, это то новое, которое не было у ребенка и которое появилось у него. Вот это нужно помнить. Без новообразования нет развития. Если мы будем как бы на том же уровне сидеть, там, базовых характеристик, которые были в младенчестве, да, то мы не смогли бы выжить в современном, ну, как бы во взрослой жизни, да. Ну, к примеру скажу, ребенок там обладает открытостью, наивностью, непосредственностью, отсутствием волевых качеств, да, любви к яркому, там, к примеру, да, вот высоким порогом раздражителю, по психологическим понятиям так нужно говорить, да. Вы представьте, что вот я женщина 40 лет и буду обладать такими же характеристиками, но у меня же идет латентный период, я буду такая более непосредственная, более наивная, да, такая совсем прямолинейная, совсем без волевого контроля, совсем не могу координировать свои эмоции, да. Что же будет со мной? Ну, я буду, наверное, не в границах нормы. Вот. И поэтому кризисы, они важны, потому что они дают нам новое, то, чего не было у нас в предыдущей стадии развития. Есть еще такой интересный термин, про который мы еще будем говорить, это социальная ситуация развития. Это специфическая для каждого возраста система отношений ребенка с окружающим миром. Ну, исходя из того, что ребенок знает и умеет, исходя из его, скажем так, потенциала, мы относимся к нему особым образом. К ребенку там 1 годика мы не можем выставлять те требования, которые мы уже выставляем ребенку 5 лет. Да? Соответственно, это и есть социальная ситуация развития. Социальная ситуация развития, то есть она ориентируется на способности ребенка, да, на его потенциал, и складывает такая вот система отношений с ребенком. Но она меняется, естественно, ребенок меняется, и социальная ситуация тоже меняется. И социальная ситуация развития, она, вот кто ее формирует, да?
родители в первую очередь, значимые взрослые, которые есть, да, то есть это могут быть воспитатели в детских домах, педагоги могут быть, учителя в школе, друзья. Если есть бабушки, дедушки в семье, то это бабушки, дедушки, братья и сестры, да, то есть все люди, которые есть, окружают, даже незнакомцы, которые там разговаривают с вашим ребенком. Это не формирует эту социальную ситуацию развития. Это такая некая система. Угу. Вот. Таким образом, у нас есть 4 понятия, которые в принципе объясняют очень многое развития человека. Это то, что у нас должен быть возрастной кризис, вы это уже понимаете, да? Во время возрастного кризиса у нас происходит что-то новое, вырабатывается, это называется новообразование возраста. В латентном периоде оно раскрывается во всем своем свете, этот латентный период. И каждому уровню развития соответствует своя социальная ситуация развития, да? Система отношений с ребенком. Так. Это молодой Выгодский Лев Семенович, да. Мне он очень нравится, потому что, во-первых, он пишет простым языком, да. Во-вторых, он был практиком и очень хорошо как бы вот это чувствуется в его текстах, да. И в-третьих, культурно-историческая теория концепции Выгодского, она мне очень близка и понятна, и поэтому вот Лев Семенович Выгодский, но во всех учебниках на самом-то деле, вот мы увидим эту таблицу, по возрастной психологии приводит, как правило, периодизацию Льва Семеновича Выгодского и Ликонина. Вот. Ну почему? Ну, потому что оно очень много объясняет, оно понятно, и оно жизнеспособно, жизнеутверждающее как бы во все эти времена. Да? Вот. Но это не умаляет достоинств других возрастных периодизаций, но Выгодский, вот он очень такой понятный, вот я вам начну рассказывать, и вы поймете. Так, возраст у нас бывает хронологический и психологический. Хронологический – это календарное время, которое у нас есть, да? То есть там, 18 лет по паспорту, как говорится. Психологический возраст – это закономерности развития организма, условия жизни, обучения и воспитания. Но условия жизни, обучения и воспитания – тоже социальные факторы. А психологический возраст – это закономерности развития организма и психики в первую очередь. То есть психологический возраст может быть больше, а может быть меньше. Угу. Вот. Ну это понятно, да, потому что условия жизни, обучения, воспитания разные. Вот. Вообще Выгодский говорил о том, что сейчас, ну и многие ученые говорят о том, что сейчас у нас как бы благодаря тому, что условия жизни очень хорошие, мы можем, человечество вообще может позволить ребенку быть ребенком, да, и у нас вот возраст инфантильности, то есть детского периода, он вырос намного по сравнению с тем, что было там, допустим, в 17 веке, в 18 веке, да, есть, поэтому наши дети, допустим, 14 лет, если в 19 веке уже могли создавать семьи, то наши дети 14 лет, они иногда даже забывают учебники свои собрать. Вот видите, да, какая разница? Так, а развитие может быть биологическим, психическим и личностным. Биологическое развитие – это развитие организма, анатомо-физиологических наших структур, да. Психическое – это развитие психических процессов. Это вот психический процесс, это ощущение, восприятие, внимание, память. И самое главное – это мышление. Вот. Оно тоже имеет различия. Бывают даже сензитивные периоды. Вот, к примеру, развитие памяти, да, сензитивным периодом считается старший дошкольный возраст, младший дошкольный возраст и где-то часть подросткового возраста. Вот. Ну, младший дошкольный возраст еще так, и подростковый возраст, да. Почему они вот такие сензитивные? Вот в этот период память очень чувствительна, сензитивно, чувствительно, да, то есть переводится. Чувствительно именно к развитию. И в этот возраст можно развивать объем памяти ребенка, да. И если вот, как говорится, да, мы не наращиваем объем памяти в школьном возрасте, то, к сожалению, в студенческом возрасте это очень заметно, которые не учили стихи наизусть. Они ничего не помнят, но очень быстро забывают, да.
И вот для того, если вы хотите, как говорится, чтобы у вашего во взрослом состоянии у вас была хорошая память, нужно наращивать объем памяти именно в детском возрасте. Вот, потому что он потом уже идет на затухание. Вот. То есть это и есть психическое развитие. Про мышление говорить можно очень многое. Мы тоже это затронем немножко, да, вот мышление, оно вообще, вы знаете, да, что головной мозг у нас до 12 лет клетки формируются, да, то есть когда ребенок рождается, в силу того, что мы прямоходящие особи человеческие, да, у нас женщин таз устроен таким образом, что ребенок рождается на 3 месяца недоношенным. Вот врачи так считают, особенно психофизиологи, потому что и тут самое главное, ну понятное дело, что в последнюю очередь у нас развиваются такие вещи, как дыхательные органы, да, речевая система, да, артикуляционная, но самым главным у нас как бы не развивается мозг. Если бы мозг ребенка родился, ну как бы вот созрел бы, и потом бы мы его рожали, мы просто не смогли бы его вытащить на свет, да. Вот, таким образом, первые 3 месяца новорожденного ребенка он ест, спит и очень много энергии тратит именно на развитие мозга. Поэтому ребенок, говорят, так много спит. Большая, колоссальная энергия организма именно тратится на формирование клеток головного мозга. Очень сильно зависит от питания в этот период, да, что получает ребенок. Вот, и смотрите. Вот это развитие, оно не заканчивается трехмесячным возрастом. До 12 лет у нас развиваются клетки головного мозга, формируются извилины наши, да, вот. А после 12 лет он, в принципе, прекращает свой рост. И мозг, он отличается тем, что у него нет такой способности, как порождать новые клетки. Вот практически все наши органы имеют вот эту способность. Если мы порежем палец, то оно затянется, то есть родятся новые клетки. А с головным мозгом не так. Поэтому мозг это очень хрупкая вещь, голову надо беречь, как говорится. Да? И от развития головного мозга, вот от его клеток, зависит также и развитие мышления. Естественное дело, когда у человека не сформированы полностью клетки головного мозга, он не может проводить логические операции. Не имеет смысла требовать от ребенка 3 лет логического объяснения своего поведения. Ребенок будет говорить там какие-то вещи, но он будет давать вам на самом-то деле, если вы сделаете анализ, не логические рассуждения как таковые, он будет вам выдавать ваши ответы. Импринтинг, про который мы говорили, у ребенка колоссальный импринтинг, он впитывает как губка все то, что говорят окружающие его люди. И вот это он будет выдавать. Он говорит, я устал, поэтому сделал. Я кричал, вы не слышали. То есть это не он сам придумал, а он это услышал, и он будет выдавать вот такие фразы. Да? Вот смотрите, да, если когда мы берем ребенка, который рос там в доме малютки, да, который был в реабилитационном центре, тут тоже нужно понимать, что импринтинг у него был другой. Это очень часто бывает вот детям, особенно младшего дошкольного возраста, еще раз говорю, это может быть не логические рассуждения, и он может сам это как бы, это его не собственный продукт мышления, а это просто импринтинговая вещь, которую он выдает. Вот со временем, когда он будет развиваться, у него будет формироваться головной мозг, у него будут новые знания, он уже будет выдавать свои собственные умозаключения. Поэтому спешить вот в этом случае не надо. И вообще, вот когда с детьми разговаривать, поэтому говорят, родители это главный пример. Это пример родителей, это главный фактор воспитания ребенка. И третье наше личностное воспитание, это вот личностные качества в результате социализации и воспитания. Такие вещи, как ответственность, сознательность, да, это вот в результате социализации, ориентация на людей, коммуникативные качества, да, это все относится к личностному развитию. Вот, смотрите, бывает, что биологически ребенок созрел, а личностно нет. То есть они не всегда идут параллельно, вот я к этому веду. Личностно ребенок очень взрослый, а биологическое развитие не соответствует. Психическое развитие соответствует, да, как бы,
математические задачи решает только так. А личностного развития нет. Он не может установить контакты со своими сверстниками, к примеру, да? То есть это человек не робот, и вот все эти три процесса у него идут вместе, но как бы параллельно, но не вместе, наоборот, да? Они различаются, и это очень нормально, и это вот у каждого человека так. Просто будут моменты, когда это дело догонит развитие, да? Возможно, у него было деваться каких-то моментов, плохо питался ребенок, да? Не было там соответствующих примеров окружения, да? И так далее и тому подобное. Не получал мозг соответствующие раздражители, поэтому он не развивался. Вот. Но благодаря вот тому, что мозг очень пластичный, да, вообще психика очень пластична, дети, которых берут, вот, допустим, семья, да, вот, этой зимой у меня была клиентка, ребенок плохо говорил. Угу. Хотя ребенку было 5 лет, по-моему, где-то 5-6 лет, и ребенок очень плохо говорил, но буквально через 3 месяца, после того, как он попал, сестра и брат, мы попали в приемную семью, ребенок очень хорошо заговорил. Вот. Буквально за 3 месяца он уже мог строить фразы, притом самое главное, он четко проговаривал звуки. Вот. А в чем была причина? В том, что он общался только со сестрой, а сестра как бы его понимала и просто так. Требований со стороны взрослых, которые бы требовали вот четкое проговаривание звуков, не было, да, поэтому ребенок так и жил. Но когда ему предоставили такие требования, он под это дело подстроился и сразу как бы выдал такой рост. Вот. Давайте посмотрим. Это фотографии девочек определенного возраста, да. Какие у нас бывают кризисы. Вот это показывает. Самое главное и самый яркий кризис – это кризис новорожденности. Вы знаете, человек из одной среды попадает в новую среду. И проявлением кризиса новорожденности здесь, как правило, бывает потеря веса. Те, которые вот, бывает, что иногда мы боимся, да, что ребенок может терять там 200-300 грамм своего тела, да, там, иногда бывает и до 500 граммов тела, там, по разным факторам зависит, да, но это не говорит о том, что с ребенком что-то плохо со здоровьем и так далее. Это проявление кризиса новорожденности. У ребенка нет никакого способа проявить что-то, кроме как вот своего тела. Вот это самый большой и самый яркий кризис. Смотрите, вот потом идет кризис 1 года. Он, видите, не очень-то черным цветом он у меня выделен, да? Считается, что есть вот чередуются маленькие кризисы и большие кризисы. Про это еще Бажович говорила, да? Вот кризис новорожденности 3 лет, 14 лет, они считаются яркими кризисами. Между ними есть маленькие кризисы, которые не всегда заметны. Это кризис 1 года, кризис 7 лет и кризис 17 лет. Кризис 1 года, что это такое? Это вот когда ребенок из состояния как бы ползает по земле, встает на ноги, меняется мировоззрение. Вы можете тоже проверить себя, да, полчаса на четвереньках по квартире походить, воспринимать мир таким, потом встать, и вы увидите, что мир меняется. Да? Когда меняется вот даже ракурс, который он видит, меняется все в очень мире. Вот. Это хождение ребенка, самое главное новообразование, и оно как бы соматическое изменение, оно притягивает за собой вот это мировоззренческое изменение. Кризис 3 лет, смотрим на этот вид, да? Это кризис, вот, говорят, кризис упрямства. Я сам буду зашнуровывать шнурки, я сам буду одеваться целый час, да? Я сам что-то буду делать, то есть буду строить свои кубики, я сам, как я знаю, а не так, как надо, да? Вот это кризис упрямства, проявление «я». Оно очень важно, потому что вот здесь мы видим именно зачатки рождения личности нашего, да? И хорошо, что ребенок это говорит, значит, это говорит о нормальном развитии вашего ребенка. Ребенок растет, у него появляется чувство автономности, он хочет быть «я сам». Он понимает, что мама и он это не одно целое, и что он другой человек. Это, понимаете, влечет за собой очень много последствий. Там именно ответственность сверху ляжет, да? Там инициативность и активность ляжет.
То есть вот это «я сам» – это самый первый кирпичик платформы взрослого, дееспособного, ответственного человека, вот, который идеально нам нужен, да, вот «я сам». Так что это очень хорошо, вы не пугаетесь, и вы не кричите, не ругаете ребенка, когда он будет вот это делать. Но здесь, вы знаете, есть какой риск. 3 года они еще как бы в силу развития своего мозга, да, вот как бы символического мышления, им сложно понимать, что такое нормы и правила. То есть какой громкостью надо кричать, они этого не знают, да, им сложно это регулировать. Они не знают, кому это кричать, да, то есть вот это все нужно как бы вот примерами показывать. Не всегда это будет успешно, но это будет, в принципе, опять же, да, наблюдая за поведением значимого взрослого, ребенок будет под него подстраиваться. Так устроен эволюционный принцип выживания вообще нашего вида. Латентный период. Латентный период затем идет у нас кризис 7 лет. Это кризис вот как раз формируется, знаете, правило. Кризис 7 лет, правило, вот здесь связано это с учебной деятельностью, когда ребенок переходит в школу, у него тоже меняется социальная ситуация, и ребенок начинает видеть, понимать, что у него есть такое понятие закон, норма, правила, закон, да, и он должен им следовать. Это такой вот некий образ перехода к символическому мышлению. Да, есть много споров, когда мы говорим, что мы вот такое хорошее, свободное дитя берем, сажаем его на школьную скамью, зомбируем его, можно давать там домашнее образование и так далее, да. Но вы знаете, как бы неспроста вот была придумана вообще школьная система обучения, не нами она была придумана, и она вот столько веков живет. Суть его в том, что оно связано именно с символическим мышлением. Это символическое формирование символического мышления, это естественное развитие нашего мышления, процесса мышления, да, и к нему же приурочивает вот то, что ребенок пошел в школу. И тогда он начинает понимать, что есть понятие нормы и правила, незыблемые, по которым он должен действовать, да, вот. И здесь возникает учебная, познавательная мотивация, учебная, потому что ребенок очень сильно, вот он узнает, что такое символы, буквы это символы, знаки препинания это символы, все на самом-то деле, карта географическая, которая висит, это символы, да, и у ребенка возникает очень большой интерес к этому. Он вдруг понимает, что вот за этими рисунками стоит огромный мир, который можно вообразить, да, и для него это очень большой интерес, и он начинает интересоваться такими вещами. Вот, поэтому учебная мотивация у него идет хорошо. И вот здесь вот возникает вопрос, как бы к этому вот кризису 7 лет, к новообразованию вот этому, да, привязан вопрос, во сколько же лет отдавать ребенка. В 6 лет или в 7 лет, да? Это зависит от психического личностного развития от вашего ребенка. Биологическое развитие не всегда, как говорила, означает, что у него психологический возраст будет соответствовать. Да? Вы, пожалуйста, ориентируйтесь, делайте диагностику на эти моменты. Да? Самым главным фактором здесь является не рост, вес, да, и знание у ребенка. Ребенок может, у него память отличнейшая, он может знать наизусть алфавит, он может знать наизусть таблицу умножения, но не факт, что он будет понимать суть этого. Да? И вам нужно сделать диагностику просто на соответствие вот его эмоционально-волевого развития и символического мышления. Вот. Это диагностика, ну, психолога, я говорю, да? На что стоит обратить внимание. Следующий кризис у нас яркий, он такой самый известный в мире существующий, да, это кризис подросткового возраста, ориентировочно 14 лет, ну, начинается с 12 лет, да, 12, 13, 14 лет, да, вот видите, чем взрослее становится человек, тем больше у них может быть диапазон различий друг от друга, уникальность наша вырастает. Кризис 14 лет, он тоже самый яркий, да, вот, и кризис 14 лет, он тоже, знаете, как «я сам». Угу. Он хочет узнать, кто он сам, ребенок.
здесь делает он это через отрицание. Отрицание того, что было, да, и формирование нового. Вот. И вот этом кризисе это идет как бы поиск того, что он может, кто он на самом-то деле, вот какой он по характеру, какие у него есть способности, на что он способен вообще, да, вот как бы способен ли он делать асоциальный поступок, способен ли он на добрый поступок. То есть будет вот такая, знаете, поиска себя, и это будет со стороны выглядеть, как будто человек мечется из одного полюса в другой полюс. Ребенок может отказываться от того, что его раньше интересовало, и искать новые пути. Это такой кризис поиска себя, я сам, да, кто я такой на самом-то деле. И потом тоже латентный период, и кризис 17 лет, это кризис уже, когда формируется я-концепция, какое же мое видение мира, какое же место я вот в этом мире занимаю, да, какой я. То есть вот если я девушка, то я какая? Я громко смеющаяся девушка или тихо смеющаяся девушка? Если там я девушка, то я хорошо учащаяся девушка или которая вот интересуется учебой, или девушка, которая интересуется там танцами или спортивными вещами, да, то есть, знаете, формируется вот некий уже внутренний мир человека, уже взрослого человека, да. Вот Эрик Эриксон здесь говорил, что одним из главных инструментов, да, вот если в подростковом возрасте это отрицание, то в кризисе 17 лет как инструмент поиска себя это влюбленность. Влюбленность, первая влюбленность в человека. И Эриксон говорил о том, что наша первая влюбленность это не любовь между мужчиной и женщиной, да, вот со всеми вытекающими обстоятельствами, а на самом-то деле это поиск себя. Люди влюбляются в людей, которые ярче бы оттенили их качества. Поэтому и бывает в школах там любовь дружеской там, привязанности, там, симпатии между главным хулиганом школы и первой отличницей школы. Да? Вот бывают такие моменты, это что, знаете, как бы оттеняет хулиган отличницу, соответственно, отличница как бы понимает, кто она. И она же наоборот оттеняет как бы на основе контраста хулигана, и хулиган начинает понимать, кто он. И ему это может нравиться, не нравиться, он может как бы менять свои отношения к этому. Вот она, первая влюбленность, и ее как бы, и вот ее главная суть, главная функция. Да? Конечно, жалко, когда идет непонимание вот этого момента, да, и общество, окружение толкает детей к интимным отношениям. Вот это им это совсем не нужно вот в этом возрасте, на самом-то деле им важнее психологические моменты, вот они такие более возвышенные, может быть, чем взрослые люди в этом плане, да. И жалко, конечно, что человек не узнает себя, не познает свой внутренний мир, а уходит как бы такие витальные потребности. Вот. Вот те, кто внимательно слушал меня, они, наверное, почувствовали, что есть какая-то общая параллель, да. Вот смотрите, кризис новорожденности, ребенок учится жить сам, отдельно в этом большом мире, да, отдельно от мамы. Его просто вымыло оттуда. Кризис 3 лет, ребенок сам учится делать что-то, поступки какие-то совершать, завязывать, складывать, мыть посуду, да, или что-то. Кризис 14 лет, он сам хочет принимать решения за свою жизнь. То есть, вот видите, да, у них вот эти кризисы, они как будто вот перепрыгивая через одно, они повторяются, усугубляются, и вот природа так устроила, да, вот, что она бьет в одну точку, чтобы все время вот одну точку бьет, чтобы у нас получился совершенный человек. То, что мы не смогли сделать, там, допустим, в кризисе 3 лет, мы это сделаем в кризисе 14 лет. Понимаете, да? То есть, вот я к чему говорю, когда мы взяли ребенка, который многое упустил, да, вот, но не было у него новообразования, чтобы у него сформировался кризис 3 лет, то мы не теряем, что как бы не надо здесь паниковать и думать, то, что все утеряно. Будет кризис 14 лет, и вот это придет. И там тоже можно вот это развить. Вот я потом расскажу, как это наш вклад может быть в этом плане, да. Кризис 1 года ребенок научился навыку ходьбы, у него изменился мир, да, он увидел мир сверху.
Кризис 7 лет, он пошел в школу, он научился сидеть, он понял, что есть правила, и у него новый статус обучения. Да? Кризис 17 лет, он уже на пороге взрослой жизни, он знает, кто он, у него есть своя концепция, да? И у него уже есть свой другой статус. Вот видите, они тоже повторяются. Поэтому вот эти кризисные периоды, на самом-то деле, иногда, когда я консультирую, прошу прощения, когда я консультирую, иногда я радуюсь очень кризисам, да, вот то, что вот кризис подросткового возраста приближается, что 17 лет приближается. И даже когда со взрослыми работаю, когда слышу, что есть кризис там 40 лет появляется, да, мне подсказали, что мне нужно говорить громче. Постараюсь говорить громче. Вот. Очень радуюсь, потому что во время кризиса можно сформировать новое, то, что упущенное, да. И этот период, он такой, конечно, интенсивный по эмоциональном плане, да, но он не такой долгий, как латентный период, да, кратковременный. И за этот период можно как бы много чего нового сформировать в человеке, того, что не было, и то, что было упущено. Так что мы, да, психологи, социальные работники, когда встречаемся с такими ситуациями, мы радуемся, что будет кризис. Что будет кризис, что можно будет что-то новое сформировать, новые умения, новое понимание, да, новые качества личности. Хорошо. Так, вот таблица, о которой я говорила про стадии детского развития, сводная таблица, составлена на основе теории Выгодского и Ильконина. Временные рамки смотрим, да, то есть здесь есть 3 периода развития Ильконина: раннее детство, детство и отрочество. Да? Раннее детство у нас в свою очередь делится на младенчество и ранний возраст, детство на дошкольный и младшешкольный возраст, и отрочество — это подростковый и ранний юность. Временные отрезки: младенчество — это до года, ранний возраст от года до 3 лет, дошкольный с 3 до 7 лет, младший школьный с 7 до 10 лет, подростковый с 11 до 15 и ранний юность с 15 до 18. Спустимся чуть ниже, увидим, как называются эти кризисы. Кризис новорожденности, кризис 1 года, 3 лет, 7 лет, кризис вот подростковый чуть вперед сдвинули, да, видимо, таблица была сделана уже в 21 веке, да, и кризис ранней юности тоже сдвинули вперед. Ну, вот у нас вот темпы вот этого момента кризиса растут, да, вот, убыстряется, точнее, да, вот, дети в каком-то, вот, но это не, вот, но все равно вот инфантильность, оно остается, но кризис и то, что ребенок созревает раньше, это оно остается связано, это с биологическим развитием человека, да, с изменениями, ну и также с информационным потоком, который ребенок получает. Смотрим также социальные ситуации развития, да, кто является самым главным. Младенчество — это мама, в раннем возрасте это семья, но мама — это значимо взрослый, это может быть не обязательно биологическая мама, да, вы поняли это. Ранний возраст — семья, потом сверстники, вот, потом школа, учителя, вот не забудьте здесь, подростковый возраст — условно улица, да, и взрослый социум. Ведущая деятельность — непосредственно эмоциональное общение со взрослым в младенчестве. Вот смотрите, в младенчестве ребенок развивается, когда он общается со взрослыми. А если нет у него общения, о чем это говорит? Это говорит о депривации. Можно ли это изменить? Можно, потому что есть кризисы и есть развитие психики, да? Вот. До 3 лет это предметная манипуляция, вот игровая деятельность, да? Далее, в дошкольном возрасте, сюжетно-ролевая игра. Вот здесь я бы хотела еще чуть-чуть остановиться, да, и сказать про сюжетно-ролевую игру. Важно, чтобы ребенок играл. Угу. Новоселова, это известный профессор тоже, мой преподаватель по зоопсихологии, да, она всю жизнь занималась гориллами и занималась также игрой. Угу. И она, знаете, вот всегда вот делает такой акцент в своих учебниках, в своих публикациях о том, что ребенок, который не играл, ребенок — это тот, который не вырастет. Да? То есть
у него не вырастет, в плане там он не станет взрослым. Да? Сюжетно-ролевая игра – это подготовка к взрослой жизни. Во что дети играют? Дети играют, сначала идет сюжетная игра. Сюжетная игра – это когда повторяется один и тот же сюжет. Это очень важно, чтобы ребенок к этому привык, да, чтобы он закрепить, для него нужно много-много раз повторить. Допустим, мальчик может там весь день машину толкать по грязи. Вот вообще нет никакого сценария, брум-брум-брум, брам-брам-брам, и вот целый день он как бы в грязи или по полу с этой машинкой ползает, да. Это сюжет машина видит. Девочка может укладывать спать. Покормила, уложила спать, покормила, уложила спать. Никакой фантазии, как говорится. Да, взрослым очень сложно играть такие игры, да, мы хотим его все время разнообразить, придумываем всякие там имена куклам и так далее, да. Нам это надо делать, потому что мы толкаем ребенка тем самым вперед. Но нельзя обесценивать эту игру. Эта игра развивает именно мозг ребенка. Вот. Сюжетно-ролевая игра плавно перетекает в сюжетно-ролевую игру. Вот. И тут возникаются роли, которые ребенок примеряет. Роли хорошего, роли плохого, роли больного, роли помогающего. Машина застряла, ей нужно помочь. Приезжает КамАЗ и тащит эту машину. Кто такой КамАЗ? Помогающий. Ребенок уже примеряет на себя роль того, что он будет помогать другим людям. Да? Поэтому важна вот именно игра такая, знаете, игрушками, и даже не игрушками, а всем чем угодно, там, палками, да, листиками, какими-то крышками от кастрюль, да, она очень важна, потому что она развивает воображение, фантазию, во-первых, да, во-вторых, это развитие ролевой игры. Когда мы ребенка загоняем в компьютерную игру, где прописан алгоритм, пусть там хоть их и тысячи этих алгоритмов, но если он прописан алгоритм, у него не развивается собственное воображение. Вот это и плохо. Угу. И ребенок на себя примеривает не ту роль, которую он рождает, да, а ту роль, которая ему приписывается. И вот этими как бы не очень хороши компьютерные игры, несмотря на их навороченность и крутость. Нету как бы фантазии, все равно ограничена вот, ребенка, да. Поэтому вот важна как бы сюжетно-ролевая игра. Далее у нас учебная деятельность. Ну, понятно, это младший школьный возраст. Третье, подростковый возраст, это интимно-личностное общение со сверстниками. Интимно здесь понимается в виду не сексуальные отношения, да, это интимное, это как дружеское, вот я сказала бы, да. Ребенку детям подросткового возраста очень важно, чтобы у них были друзья, да, и разные друзья, близкие друзья. Вот. Это очень важно, потому что это вот их ведущая деятельность. Наказание в плане лишения общения с другом – это самое страшное наказание, которое у него могут быть. И отрочество – это профессиональная учебная деятельность. Угу. Кризисные сферы посмотрим, да? Они у нас бывают двух видов. Это мотивационная потребностная, буквами МП обозначены, да, и операционально-техническая сфера личности. Вот что у нас развивается сенситивный период, да, для этой сферы, да, и что у нас может страдать, если как бы вот этого не будет, будет депривация условий. В младшем возрасте, младенчестве у него мотивационная потребностная среда, эмоциональная, понимаете, как эмоциональная, да, и операционально-техническая сфера личности, это вот знания, умения, какие-то вот мыслительные операции, это в раннем возрасте. Затем также в дошкольном возрасте эмоционально-волевая, мотивационно-потребностная. Далее в учебном возрасте тоже операционально-технические навыки письма, чтения, звуков, слухов, всяких разных, да. В подростковом возрасте тоже с друзьями, там эмоциональная потребностная, там чувства и так далее. И в ранней юности тоже операционально-техническая среда. Вот это сензитивные периоды. Вот, то есть сензитивный период, это означает, еще раз напоминаю, что ребенок готов к этому в силу развития своего организма, готов к развитию вот данных качеств, да, и он требует от мира, ищет такие раздражители, чтобы у него вот развивались именно вот эти сферы, или эмоциональная, или такая вот, ну, скажем так, логическая сфера, да, скажем так, операциональная система. Вот.
И наша с вами задача вот ее давать. Угу. Так, новообразование тоже самое важное. Младенчество самое главное. Вот после кризиса новорожденности, это, знаете, вот 2 месяца он у нас заканчивается, кризис новорожденности, условно 2 месяца, да, и там же он как раз характеризуется так называемым комплексом оживления. Ребенок начинает узнавать окружающих, реагировать на них. Он уже узнает маму, то есть людей, которых очень часто видит, да, там маму или воспитателя, да, или там медсестру, которую он постоянно видит. Он узнает и дает им реакцию, улыбается, там, ножками сучит, ручками, да, это комплекс оживления. Вот. И он дает навык подражания. Ребенок учится подражать взрослых. Угу. В раннем возрасте, после кризиса, у нас новые предметы, действия, активная речь. Вот смотрите, да, вот в кризисе 1 года, прежде чем ребенок, нет, не кризис 1 года, а кризис там, перед овладением речью, хотела сказать, да, бывает такой момент, когда возникает, формируется автономная речь, да, это внутреннее формирование внутренней автономной речи. Вот есть она у нас у всех. У нас, вы, наверное, ловите себя иногда на мысли, что внутри, как бы вот вы в голове проговариваете, да. Вот это навык у вас новый появился у вас как раз перед тем, как вы заговорили. То есть перед тем, как ребенок заговорит, ребенок иногда замолкает. Кто-то месяц молчит, кто-то неделю. Вот был такой активный там мама, папа, баба, тута, капа, да, то раз замолкает какой-то период, да, там неделю, месяц замолкает, потом он начинает уже говорить хорошими предложениями, ну там 2 словами хорошими, да, в его возрасте. Вот. Дошкольный возраст, кризис 3 лет, это зарождение самосознания, про это я уже говорила, да, познавательные мотивы, ориентация на социальные нормы начинает возникать. Младший школьный возраст, это учебная рефлексия, внутренний план действий. Подростковом возрасте, новообразование, чувство взрослости, кодекс товарищества. И раннем юности это самосознание, мировоззрение, жизненные цели и планы. Угу. Так, ну вот эту таблицу мы рассмотрели. Мне она очень нравится, очень много объясняет, да, схематично. Ага, это вот картинка, как мы растем, какие. И факторы, влияющие на особенности проявления возрастного кризиса. Угу. Одну минуточку, уточню, сколько у нас времени осталось. Сколько у нас времени осталось? 15 минут. О, всего лишь 15 минут осталось, нам нужно немножко убыстриться. Окей, какие факторы могут влиять? Социальные факторы, личностные факторы, физиологические и психофизиологические. Социальные, смотрите, это общество, это друзья наши, да, это отдельные значимые личности, которые могут повлиять на протекание проявления кризиса. Но это государственные, как бы, общественные нормы и правила, да, вот там религии и так далее. Вот. Они влияют на протекание кризиса. Каким образом влияют? Сдерживают или наоборот катализируют. Личностные особенности, характеристики, качества, да, вот общительный, необщительный, да, вот эти моменты. Личностные качества, там, допустим, интровертированность, экстравертированность, она тоже влияет. Вот. Притом это может быть наоборот. Был малообщительным, стал многообщительным. Был интровертом, а стал экстравертом. Бывает такое, но редко, но бывает. Физиологические особенности. Здесь очень важно именно соматическое здоровье ребенка. Вообще Выгодский говорил, что любой дефект, он имеет двухуровневую организацию. Есть соматика, это первичный уровень, есть вторичный уровень, это психологическое проявление данной соматики. Вот. То есть если у нас есть какие-то нарушения в организме, они тоже могут катализировать или наоборот сдерживать кризис. Психофизиологические – это особенности нервной системы, да? Тип темперамента имеет важное значение тоже. Но тип темперамента у нас не меняется, да? Он у нас передается по наследству, и как бы в жизни оно остается стабильным. Единственное, там холерик может научиться контролировать себя, как говорится, да? Но тип темперамента тоже влияет на протекание возрастного кризиса. Так, вот, посмотрим вот это. Угу.
Квадратик – это социальная ситуация развития, и треугольник – это новообразование. Вот это очень важно. Вот смотрите, три момента, вот это значит, вот как бы показывает динамику развития. Да? Смотрите, в латентном периоде у нас есть социальная ситуация развития, которая, как я говорила, сложилась в силу того, что у ребенка есть некий потенциал какой-то, да? Есть ресурсы. Ребенок не умеет, ну, допустим, умеет ходить в горшок уже, да? Значит, социальная ситуация уже настроила, чтобы он сам ходил в горшок. Ребенок там умеет уже сам кушать, и социальная ситуация сама, вот родители тоже так относятся, да, но при этом родители будут контролировать, когда он вышел на улицу, да, будут там брать за руку ребенка и так далее. Вот смотрите, и идеальная ситуация, вот она такая, вот это первое, да, маленький квадратик и маленький треугольник. Но у нас появляется новообразование, ребенок растет. В латентном периоде мы говорили, что идет количественное наращивание того, что есть. И вот оно во время кризиса, вот это количественное изменение приводит к качественному изменению. И видите, вот это желтое новообразование становится больше. Но окружающие-то об этом не знают. И мы начинаем относиться к ребенку так, как мы относились. Мы сдерживаем этот треугольник внутри квадрата. И треугольнику, то есть ребенку, уже новому качественному ребенку, да, уже тесно внутри этого квадрата. И тогда он начинает проявлять, и тут проявляется яркость кризиса. Выгодский об этом говорил, что если социальная ситуация не подстраивается быстро к изменениям ребенка, то тогда проявление кризиса, да, поведение, там, эмоциональные отказы и так далее, оно будет сильнее и кризис будет дольше. Вот если социальная ситуация не изменится под изменение ребенка, тогда кризис будет протекать. И поэтому, когда у нас социальная ситуация меняется, уже подстраивается под нового ребенка, то тогда у нас возникает уже латентная стадия, все спокойно до следующего кризиса. Вот пример говорю, да, контроль ребенка, это очень важно, да? Когда он маленький, мы контролируем его. Когда он взрослый, он понимает, что он сам может принимать решения, он сам может решить, что это опасно или не опасно. Он сам умеет читать, там, допустим, разбираясь в часах. Он сам планирует свою жизнь, знает, когда ему читать уроки, да? Он сам знает, какие там математика для него тяжела или не тяжела. То есть куча моментов, которые сам он знает. Но мы по привычке хотим его контролировать, потому что нам кажется, что он этого не знает. И наш квадрат маленький, а ребенок уже 13 лет, он уже взрослый, да, считает себя. И поэтому мы хотим его сдерживать все время, контролировать вот этим своим, а он все хочет вырываться. И вот видите яркий конфликт. Вот от нас с вами, от окружения ребенка очень сильно зависит, насколько безболезненно или болезненно он пройдет этот возрастной кризис. Именно от того, насколько пластичнее и гибче мы можем быстрее отреагировать на его изменения. А от чего это зависит? От вашего качественного общения с ним, от субъектного подхода. Помните, я говорила, Кламбер, да, что не мы проецируем свои собственные там страхи, опасения какие-то, да, а мы реально умеем наблюдать за своим ребенком, и реально понимаем, что означают у него те или иные проявления. Вот субъектный подход ребенку есть, да, то тогда мы можем гибче перестроиться к ребенку. И тогда у него менее болезненно пройдет вот этот возрастной кризис. И вы знаете, для ребенка тоже плохо, когда возрастной кризис у него проходит такой ярко, да, и что он может сделать много ошибок, за которые потом стыдно ему будет. Память-то никто не стирал. Вот. И поэтому, вот смотрите, для родителей это очень важно. И мне кажется, что вот это является почти что основным. Да? Вот у меня на консультациях по ярким возрастам, понятное дело, что к психологу приходят только тогда, когда уже сами не могут совладать с ситуацией. Когда ко мне приходят, очень часто бывает, что мы работаем прямо с родителями. Надо родителя вырастить, да, чтобы родитель понял, что у него уже взрослый ребенок. А у родителей еще это тянет свое личное очень часто много, что мне, оказывается, уже 40 лет и так далее, да. Так что работа у нас непочатый край здесь. Но вернемся как бы вот к особенностям
искала, какие же могут быть, значит, специфические особенности приемных детей. Приемный ребенок обычный ребенок, у него есть все возрастные кризисы, это понятно, да, и здесь как бы он, приемная семья сталкивается с тем же, что сталкивается обычная семья. Можно, как бы вот я нашла только два момента, да, у своих коллег, на которые можно обратить внимание, да. Вот кризис «я сам» 3 лет, да, может пройти незаметно, если ребенок не стремится к самостоятельности. Вот ребенок может не стремиться к самостоятельности. Помните, мы говорили, что когда ребенок попадает в приемную семью, в хороших условиях он немножко деградирует. Он хочет быть маленьким, он хочет дополучить вот эту любовь родительскую. Да? И ребенок 3 лет, когда он попадает в приемную семью, он может вести себя как маленький ребенок там, 1,5 лет, да? 2 лет. И он никак не захочет быть «я сам». Угу. Понятное дело, ему нужно восполнить вот ту любовь, которой у него не было. Но что мы теряем, когда здесь происходит? Мы знаем, что у нас будет кризис 14 лет, да, когда мы можем вернуться и что-то развить, да, и что нам нужно развить? Вот здесь кризис 3 лет – это воля, волевые качества. Я сам, ребенок настаивает. Это первые волевые акты у него, да. И вот этот первый волевой акт, смотрите, у вас будет немножко нивелирован. И вам придется, родителям, развивать вот это волевые качества искусственным путем. Там, доешь кашку, молодец, да, доел, доложили, устал, хорошо, ну давай ты устал, но мы все-таки соберем игрушки до конца. То есть, ах, ты можешь, оказывается, меня, да, то есть это искусственное создавание волевых качеств. Так. Следующая особенность – это подростковый возраст. Да? Подростковый возраст, как мы говорили, в норме это сепарация от родителей, когда и важным, значимым является улица, да? То есть какие-то такие неформальные группировки. Но у приемных детей может быть особенность, что они, наоборот, не будут находить общего языка со своими сверстниками, и они будут, наоборот, все время стремиться в семью. Что же это означает? На самом-то деле здесь лежит такой неосознаваемый большой страх того, что он останется без семьи. Уйдет на улицу, отказывается от родителей, это понятно, что он как бы вычеркивает их, да? Он уже готовится к взрослой жизни без родителей. А ему нужны родители, у него их не было. И поэтому ребенок по максимуму будет, неосознаваемо будет откладывать вот этот момент, да, когда нужно будет говорить родителям: вы не правы, прав мой друг. Да? Вот. И здесь, что очень важно, да, вот зона свободы, уважения, вот, называется зона свободы, это на самом-то деле уважение к ребенку, да. Вот не хочет, уважайте его, не толкайте его, это его мнение. Вот. И зона безопасности – это не друг ребенка, а это значимый взрослый авторитет для ребенка. Ребенку подросткового возраста очень важен авторитет и то, чтобы его уважали. У него будет уверенность в себе, уверенность в том, что его принимают как взрослого. Не как ребенка до возрастного подросткового кризиса, да, а как взрослого уже после подросткового кризиса, когда во время подросткового не формировался, что я взрослый, я сам ответственный за себя, да, как его взрослого, и тогда он расслабится, и у него проявится вот как раз нормальное протекание развития психики. Понятно, да? То есть это два момента, на которые стоит обратить внимание. Так, вот это мы уже с вами посмотрели. И последняя — это рекомендации для совместной работы специалиста и психолога. Да? Здесь у нас проще. Смотрите, самое главное, все мы знаем, что возрастные кризисы – это обязательные, необходимые условия для развития психики. Пришел возрастной кризис, радуемся. Очень сильно, очень болезненно происходит. Сидим с семьей и анализируем, что же у нас так, социальная ситуация развития. Насколько маленький у нас квадрат. Да? Вот. Есть риск. Во время подросткового возраста ребенок отстаивает свою свободу. Да? И вот контроль органов опеки он может понимать как контроль личности. Что вам нужно сделать в этом случае? В этом случае вам нужно делать то, что вот было у нас вот здесь, да? Что уважение ребенка и авторитет. Не надо быть ему другом, да, стараться быть ему другом. Другом будет ему сверстник, но никак не другой человек, да, взрослый человек имеется в виду. Вот. И вот здесь есть такой риск, и вот здесь вот зависит от того контакта, который вы установите с ребенком, да. Вот. Третий момент.
вот третий, четвертый, это уже как бы родителям относится, да, вот иногда родителям просто, вот я уже говорю психологам, да, что можно им дать информацию о возрастных особенностях, да, ребенка, и тогда они успокаиваются. Вот этого очень часто бывает достаточно. Вот почему у нас любят психологическое совет. Потому что они узнают информацию. Вот. И последнее, не всегда, вот возрастной кризис, по идее, семья должна решить сама вот этот вопрос с помощью вот этих квадратиков и треугольников. Да? Но если она не справляется с этой ситуацией, тогда подключаемся мы с вами, да? Социальные работники и психологи. И делаем маленький скрупулезный анализ ситуации. Вы знаете, у нас в ноябре последняя тема будет семейная конференция, и я в качестве примера уже решила для себя, что возьму вот эту ситуацию, когда мы будем анализировать подростковые как бы вот эти кризисы. Хорошо? Это будет, как правило, конфликтная ситуация, да, и мы вот это будем анализировать. Вот таким вот образом как бы некие как бы рекомендации работы вам. Да? И в конце домашнее задание – это какие социальные факторы могут влиять на особенности проявления возрастных кризисов. Те, кто внимательно слушал вебинар, можете прямо сейчас настрочить ответ и сразу отправьте мне, чтобы, вы знаете, беречь свое время. Угу. Вот вопрос еще раз. Какие социальные факторы могут влиять на особенности проявления возрастных кризисов? Хорошо. Спасибо вам большое за внимание, кто нас сегодня слушал и еще послушает по записи. Да? Желаю вам всем хорошего лета, отдыха, кто будет отдыхать. Да? Не болейте в этой тяжелой ситуации. Ну, естественно, жду от всех домашних заданий. Я тоже летом хочу все проверить и дать вам обратную связь. Встретимся с вами осенью. Всего доброго. Сколько человек?